На допомогу незаможному, це перша і головна якість цивілізованого суспільства. І як би розвинене воно не було, завжди знайдуться ті, хто в силу різних обставин потребує підтримки. І ось коли в цій якості виступає мистецтво, воно підтверджує свою цінність. В нашому місті багато відомих художників і для благодійних акцій залучають самих цікавих. И талановитых. То, что мы сегодня увидим на этой выставке, это как бы начало пути вот этого чудесного центра с таким названием потрясающим "Ассалам" приветствие да? Вот, это возможность Виктории показать, как пишутся картины. Ведь каждая ее картина, пусть такая даже по-детски наивная, но поверьте, она очень профессиональная в том смысле, что она Здесь есть Одесса, и мы узнаем эти кораблики, узнаем берег песчаный, а на нем велосипедик. Это сама Виктория, да-да, это ее взгляд в детство. І тут центр тяжіння не в матеріальних засобах, а у особистої енергії благодійників, в їх щирої любові до потребуючих, в їх безмежної відданості своєму високому покликанню. Були б люди, а кошти завжди знайдуться. Ми раді бачити всіх зібравшихся. І в цей сонячний весільний день ми хочемо зробити родному місту подарунок. Благотворительного фонду «Асалам» Комітету по захисті прав і свобод громадян, Предлагаем вашему вниманию новое выставочное пространство, которое открывается выставкой знаменитой одесской художницы Виктории Целоусовой. Виктория, среди прочих функций благотворительность служит стиранию грани между богатством и бедностью, а в области искусства она повышает культуру для всех зрителей. Язык искусства это международный язык, он способствует да, глубокому э, взаимопониманию и люди, которые приобщаются. К, э, к прекрасному, да, они начинают иногда да, смотреть по-другому на мир, вот, начинают больше радоваться. И вообще жизнь как-то меняется иногда в лучшую сторону. Я вот по себе знаю, если я да, прихожу на выставку художнику и работа его чем-то мне нравится, да, то весь день как бы освещен изнутри. заслуживает это. И тут написано просто: за вагом и внесок, премноженное духовного потенциала украинского сообщества, завернись и делам правды и добра». Так оно есть. Добро восторжествует, а правда она всегда сильна тем, что она есть и присутствует в каждом из нас. Я хочу вручить эту грамоту Виктории Целуусовой, Викторичка. Я поздравляю тебя. Спасибо. И конечно нашему легендарному Карелу Мухамеду. Спасибо, Спасибо тебе за то, что ты делаешь добрые дела для славного города Одессы. Мне хотелось бы предоставить слово президенту благотворительного фонда «Асалам», комитету по защите прав и свобод граждан Дагеру Салеху Мухаммеду. Спасибо большое. Здравствуйте всем. Спасибо, что все здесь у нас, в наш центр. Мы благотворительный фонд «Асалам» и комитет по защите прав и свободы граждан «Щит». Это у нас сегодня первая выставка в наш центр. Я очень рад, что вы здесь и что наш художник –